Добрый день, дорогие львы! Добро пожаловать на мой канал, и это ваш гороскоп на весну 2026 года. Друзья, присаживайтесь поудобнее, это общий гороскоп, но я буду рассказывать информацию по декадам для каждой отдельно. Для чего? Потому что весна 2026 года для львов это большое изменение в вашей жизни, для того, чтобы свои дни рождения в этом году вы встречали уже совершенно в другом настроении, совершенно в другом волне, в событиях совершенно других, и картинка вокруг вас была уже другой. Какой она будет, зависеть будет, конечно же, от вас. Мой гороскоп специально для того, чтобы вы заранее спланировали свое время, свое лето, можно так сказать, потому что весна у нас будет с большими глобальными изменениями. Нравится нам, не нравится, не от меня это, дорогие, зависит. Рассказываю честно, хоть и не всегда вам нравятся мои какие-то напряженные аспекты, но не я их придумываю. И да, друзья, этот гороскоп можно смотреть как по Солнцу, так и по асценденту. Если вы смотрите по Солнцу, то львы первой декады – это все те, кто родился в июле. Львы второй декады, если вы родились с 1 по 10 августа, или вы третьей декады, если вы родились с 11 августа и до знака зодиака Дева. Если вы смотрите по асценденту, тогда 30 градусов знака Льва делите на 3 равных отрезка. И если ваш асцендент попадает с 1 по 10 градус, это первая декада. Если с 11 по 20, это вторая декада. Если с 21 по 30, тогда вы третья декада на Львов по асценденту. Ну что, дорогие, поехали. У нас 20 марта случилась астрономическая весна, период такой мощный, непростой, с эмоциональными всплесками. Хоть и, конечно же, было ощущение того, что как-то меня это не коснется. Кого это коснулось, кто это чувствует? Ну, во-первых, прочувствовали эту историю однозначно львы первой декады, и у вас еще, дорогие, сейчас в марте это настроение никуда не денется до конца марта. Хорошее время для приобретения недвижимости в марте, если еще планировать, у нас неделя марта остается. Хорошее время для устройства на новую работу, хорошее время для того, чтобы начинать в своей жизни строить какой-то новый большой план, потому что Уран перейдет как раз-таки в знак Близнецов 26 апреля, и там уже начнется очень быстрое ускорение для львов первой декады. Это гармоничный аспект будет, как, например, сейчас влияет квадратурой напряженным аспектом Уран на львов третьей декады, и они, мягко говоря, устали от напряжения Урана, потому что напряженный аспект Урана дает нам всегда ощущение, что мы не спим, что мы устали, что нам нужно делать что-то такое, что мы ранее не делали, мы это не любим, почва уходит из-под ног, мы устали, да, то есть появляется какая-то тревога, панические атаки. И если вы лев третьей декады, то эта история у вас закончится буквально в конце апреля. И да, для того, чтобы этот период не был для вас таким очень сильной накопленной усталости, дорогие львы третьей декады, сейчас и март, и апрель хорошее время на самом-то деле вводить в свою жизнь какие-то полезные привычки, новые действия, поиск новой работы. Хотя не могу сказать, что до конца апреля это будет то место, которое вас будет радовать, понимаете? Но если вам нужны сейчас деньги, хватайтесь за любую возможность, пусть даже она будет легкой, но она должна быть обязательно устойчивой. То есть это не должны быть какие-то обещания ради непонятных выгод. Тогда будет получаться хорошо. Львы третьей декады, постарайтесь эту историю стабилизировать в своей жизни с финансами, не рушьте отношения, потому что порушить отношения получится очень легко, а вернуть нет. Поэтому здесь картинка, могу сказать, что у львов первой декады гораздо более позитивная. Опять же, если смотреть на Плутон, который из Водолея делает оппозицию к Солнцу львов первой декады, то здесь, дорогие, будут разрушаться ваши слабости, потому что Плутон – это планета, которая нас трансформирует. То есть из слабых нас делает нас более сильных, более устойчивых. Плутон – это планета выживания. Поэтому здесь
нужно трансформироваться для того, чтобы зарабатывать больше денег, для того, чтобы приспосабливаться к изменчивому миру, потому что мир будет очень сильно за эту весну меняться, нравится это, не нравится. Но я тоже тот человек, который привык к тому, что есть, к каким-то своим привычкам. Ну вот сейчас мы все находимся в таких историях, когда что-то нужно резко менять, потому что по-старому уже никак не работает. Мы по-всякому попробовали все это, но никак. Поэтому здесь, дорогие, трансформироваться — это история, которая будет идти у львов первой декады в ближайшие несколько лет однозначно. Поэтому здесь только поднимаясь вверх, бороться нужно со своими страхами, слабостями, желанием полениться, потому что на самом деле Сатурн из Овна находится в первой декаде сейчас, делает аспект на первую декаду льва. Это очень хорошие истории, связаны с женитьбой, выход замуж. Сатурн на гармоничных аспектах дает позитивные события в семье. Там же еще и Нептун в гармоничном аспекте, да. Поэтому здесь приобретение недвижимости сюда же. Здесь хорошая работа с хорошим статусом, но для этого нужно брать на себя больше ответственности, больше взрослых и зрелых решений, потому что когда мы ведем себя как дети, дети не могут зарабатывать большие суммы, понимаете, о чем я говорю? Дети не могут быть ответственны за порядок в своей жизни. Поэтому здесь нужно подружиться с Сатурном для того, чтобы жизнь стала сильнее и мощнее и разобраться со своими страхами. Понимаете, о чем я говорю? Иначе многие любят, конечно же, на таком аспекте Плутона выходить из отношений, рушить свой брак, рушить свои связи, контакты, ругаться со всеми, говорить «меня никто не понял». На самом-то деле поймите себя сами и только в рост. Поймите, какую жизнь вы хотите иметь и трансформируйте себя для этого. Львы второй декады, сейчас скажете, Женя, что делать? У львов второй декады на самом-то деле сейчас хороший аспект подготовки к своему следующему месяцу. Март и апрель, его первая половина до 17 числа, будет таким разбегом, желание масштабироваться, желание сделать больше для своей жизни. Да? Здесь такой кармический аспект Юпитера, который заставляет так расширяться, хотеть большего. Не то что требовать, а уже такое ощущение, будто вы наполнили свою жизнь, как она и есть, все свои события уже отыграли, и для того, чтобы жить стало интереснее, нужно переходить на новый уровень. И здесь, конечно же, все, что связано с Юпитером. И если вы работаете на работе и думаете, что вы устали, как-то вот все вам там надоело, не обязательно бросать работу, особенно если там хороший стабильный заработок. Нет, нужно расширяться в работе. Например, брать командировки, поездки за границу, работать больше с иностранными компаниями, набираться опыта, поднимать компетенции, подключать иностранные языки, то есть все, что связано с Юпитером, подключать рекламу, подключать масштаб, выходить за рамки своих каких-то ограничений, своих страхов, стыда, потому что у нас Лилит идет по второй декаде Стрельца и всю весну будет делать аспект Солнцу Львов второй декады. А когда Лилит в Стрельце, это нам всегда страшно, страшно свой успех, нам страшно, что у нас получится, что про нас скажут, нам страшно. Это же когда в жизни все начинает улучшаться, меняется окружение, кто-то не понимает, кто-то завидует, кто-то боится, с кем-то страшно, кто-то наоборот боится своего успеха, потому что боится, что его понесет в прямом смысле. Поэтому здесь и март, и апрель, могу сказать, что у львов второй декады вам внутри хочется уже этого масштаба в личной жизни, либо обзавестись семьей, либо нового члена семьи, чтобы у вас появился, родить ребеночка, либо хочется новую жилплощадь, тогда действуйте в этом, потому что у вас должно получиться. А особенно, когда Юпитер взойдет в знак Льва, это случится 30 июня 2026 года, тогда вообще у всех львов заиграет эта история очень ярко и интересно, да, еще больше масштаб. Но до этого у вас еще такая большая мощная работа. И я могу сказать, что приобретение недвижимости уже буквально в мае Сатурн перейдет во вторую декаду Овна и будет делать гармоничный аспект Солнцу Львов второй декады, а это и работа больше, и деньги больше, и должность, и недвижимость, вероятность приобретения недвижимости, да. Поэтому здесь, дорогие львы, второй декады у вас сейчас март и апрель — это такая большая подготовка для реализации в мае и в июне.
Будет страшно, конечно. Лилит специально создана для того, чтобы мы боялись, и в нужный момент, точнее в ненужный, наши страхи нас тормозили, и мы не реализовали, потому что только смелым покоряются моря. Понимаете, о чем я говорю? Поэтому, дорогие львы второй декады, тоже дерзайте. Львы третьей декады, я, по-моему, сказала, что у вас уже финальный такой этап в марте и в апреле. Уран заканчивает финальный прогон по Тельцу. Будет в вашей жизни уходить все ненужное, все уставшее, все такое напряженное. Поэтому здесь, конечно же, принимайте решения, не уходите в депрессивное состояние, не уходите там в панические атаки, потому что паника это вообще история, когда мы заботимся о своем будущем, но совершенно забываем, что решать эти вопросы нужно в настоящем. Решайте текущие вопросы, задачи. Если вам нужны деньги, беритесь за любую возможность, которая реально монетизирует, которая реально принесет вам деньги, а не какую-то мечту для того, чтобы убрать какой-то страх из жизни. Внедряйте нечто новое. Тряска специально создана для того, чтобы убрать завалы в вашей жизни. Не выходите из отношений, очень сильно захочется. Очень хороший момент сейчас планирования для львов третьей декады. Понимать, что вы хотите в своей жизни, навести порядок, ревизию, потому что все-таки этот уран не просто делает напряженный аспект, здесь еще он сам по себе уран в гармоничном аспекте с Плутоном, с Сатурном, с Нептуном. То есть это гармоничные аспекты, которые признаны вас все-таки, дорогие львы третьей декады, трансформировать на лучшую жизнь, хоть сейчас и так не кажется, да, но пройдет время, 27 июля 2026 года кармические узлы поменяют знак, и они перейдут в третью декаду, будут узлы кармические, будут в третьей декаде оси льва водолея. Поэтому львы третьей декады вы очень сильно увидите, где нужно отодвинуть какую-то свою гордыню, снять корону. И вот об этих моментах, которые я сейчас говорю, на самом-то деле не все их поймут сейчас, но вот уже там в июле, в августе будет все максимально понятно. Поэтому сделайте это сейчас заранее. Я поэтому записываю гороскопы заранее на 3 месяца, чтобы спланировать вот то, что будет там. Поэтому здесь, конечно же, скажу, дерзайтесь, не бойтесь, не паникуйте. Просто делайте, убирайте все ненужное из своей жизни. Если это работа из себя изжила, внедряйте нечто новое. А если в этих отношениях вы уже отыграли все свои позиции, вы долго в отношениях, тогда внедряйте нечто новое в этих отношениях. Не обязательно уходить. Многие, к сожалению, уходят в разрыв, в развод, потому что не могут найти целостность с самими собой. И это такая история тоже сложная. Идем дальше. Март у нас на таких событиях, каким он и начинался, и февральский коридор затмений, и март он также закончится. В апреле у нас из важных событий это полнолуние в весах 2 апреля и новолуние, новый лунный цикл 17 апреля в Овне. Что можно сказать про в целом апрель? Плюс 26 апреля у нас Уран меняет знак, переходит в знак Близнецы. Это будет интересная ингрессия для львов первой декады. События начнут очень сильно ускоряться. В целом про апрель могу сказать, что вот этот период с начала апреля по 17 самая яркая, его мощная и спокойная, тем не менее, часть. Что касается львов первой и второй декады. У львов третьей декады завершается вот этот такой нервный период, но без этого, дорогие, никуда. Поэтому вы с этим однозначно справитесь, потому что дальше у вас идет рост. Но до этого роста тоже нужно дорасти. И да, полнолуние 2 апреля в весах. О чем этот день, как он будет складываться вообще для львов, как он будет отыгрывать, кто прочувствует это полнолуние. Полнолуние может быть противоречивое, когда вы скажете, вот так устал, так не могу, так все надоело и захочется с кем-то поспорить, поскандалить. Не надо так делать, особенно львы второй декады. Здесь постарайтесь быть максимально компетентными. Хочется спорить из-за страха, из-за того, что не получится. У вас, наоборот, максимальный период со всеми договариваться, решать вопросы, которые вы хотели в своей новой жизни видеть. Львы первой декады, у вас потрясающие вопросы, здесь какие-то сделки юридические могут у вас быть.
решение финансовых вопросов. В отношениях ни в коем случае не ругаемся, не скандалим, потому что Венера в квадратуре с Плутоном делают как раз-таки напряженный аспект Солнцем Львов первой декады, поэтому здесь постарайтесь до 10 апреля, Львы первой декады, ни в коем случае не тратить деньги на прихоти. Здесь, говорю, вот этот аспект, он либо в отношениях такие мощные трансформации идут, да, люди справляются с какими-то своими слабостями и вместе идут к комфорту, которым хотят жить. Это аспект хороших сделок ради комфорта, приобретения недвижимости сюда же опять же идет, но здесь в голове нужно прям себе это разрешить и делать, договариваться. Очень хороший аспект у Венеры с кармическими узлами в этот момент, поэтому львы первой декады у вас хоть и не расслаблены начало апреля, да, но если делать, то получится хорошо. Если захочется ругаться в отношениях, доказывать там свою правоту, аспект тоже под это подходит. Но поверьте, с 10 апреля вы скажете себе, зачем мы вообще спорили, тратили на это нервы свои. Потому что аспект очень хороший для финансовых вложений, манипуляций именно больших. Не тратьте деньги по прихоти, львы первой декады. Львы третьей декады. Как на вас повлияет это? Полнолуние, у вас история однозначно делать и двигаться. Здесь захочется, конечно, полениться, сказать, я устал, я ухожу, мне это надоело. Будьте внимательны, аккуратны за рулем. Хорошая история нужных встреч, нужных людей. Стучитесь во все двери для того, чтобы решить все свои вопросы. Здесь очень хорошая история договариваться мудростью, хитростью, как-то обходить острые углы, неприятные моменты. Главное здесь не сдаваться и прилагать как можно больше усилий решить свои вопросы финансовые, но здесь, как правило, связи. И не уходите в депрессивное состояние, потому что очень сильно захочется себя пожалеть, сказать, очень сильно мы устали. Не надо так делать. Здесь история именно нужна деятельная. И тогда у вас все будет работать хорошо, потому что Уран в гармоничном аспекте с Марсом, и эта история продлится вот прям первую неделю апреля 100% будет стоять. И потом, говорю же, опять Марс становится в соединении с Сатурном, с Нептуном. Здесь нужна большая цель, здесь нужны действия глобальные. Прям четко понять, что ваши проблемы, которые сейчас они в вашей жизни накопились, это всего лишь задачи, которые вы очень долгое время не решали. И вот апрель с самого начала по 17 число потрясающий момент, даже по 26 у вас затягивает, пока Уран находится в знаке Тельца. Это прекрасный момент для того, чтобы все эти задачи решить и больше к ним не возвращаться, и тогда все будет у вас классно. Договаривайтесь, не спорьте, не ругайтесь, только если это максимально справедливо, как вы считаете. Потому что отстаивать свою прямоту можно до тех пор, что еще начнете репутацию свою портить. Очень хорошая история для того, чтобы испортить репутацию. Не надо этого делать. Не ругайтесь, чтобы потом извиняться там, где можно было не тратить столько сил. Вот такой апрель для каждой декады львов. 17 апреля могу сказать, что у нас включается такое очень сильное новолуние. И здесь могу смело сказать, что идет движение вперед такое яркое. У нас начинает сближаться Венера с Ураном с 17 апреля, Солнце в соединении с Луной в Овне. Могу сказать, что этот лунный цикл до 16-17 мая, он будет у вас либо действенным, результативным, либо агрессивным. Дорогие львы, третьей декады точно, львы первой декады однозначно сюда же, и львы второй декады. Вот если не забоитесь, если не смолодушничаете, тогда май будет открывать, дорогие львы, второй декады для вас очень потрясающие яркие двери, и вам это очень сильно понравится, и я вам этого желаю. Все то, что говорила про Сатурн, про Юпитер, история вашего масштаба у вас здесь будет очень хорошо, если вы не побоитесь и не уйдете в бездействие. Львы первой декады, говорю опять, заключайте сделки, идите вперед, берите на себя ответственность, все будет хорошо. Я надеюсь, здесь слово ответственность никого не пугает, потому что бывает такое, что говорят, а что, без ответственности никак? Но взрослые люди, они всегда принимают решения, ответственность за них. У детей этого нет, поэтому дети и не могут иметь ту жизнь, которую у них
И нет, собственно, им предоставляют эту жизнь родители. Если вы хотите во взрослом теле находиться, быть как ребенок, тогда период прохождения Плутона будет очень сложным. Это, как правило, очень сильные обиды, потому что Плутон вызывает очень сильные обиды, переживания, страдания, самобичевание. И хочется сказать, что этот мир меня не оценил. А здесь нужно просто очень много делать. Львы третьей декады, у вас потрясающий этот аспект на самом-то деле. Вы считайте финансы, отдавайте долги, принимайте решения, закрывайте сложные вопросы, которые у вас были и накопились для того, чтобы идти вперед в свое будущее. 26 апреля у нас Уран меняет знак в соединении с Венерой. При всем при этом это соединение еще в квадратурах на кармических узлах. И эту квадратуру, кстати, вот эти изменения очень сильно будут чувствовать львы третьей декады, когда нужно трансформироваться, но не очень-то хочется решать, такая встряска в финансах. Здесь вы либо будете в плюсе, либо уйдете в минус, либо будете стабилизированы своим ответственным отношением, потому что вот мне все говорят, ну когда повезет. Аспект Урана вообще это часто люди говорят везение, но напряженный аспект Урана это когда говорят, вот мне сейчас не везет, у меня полоса невезения, но многие забывают, что обратная сторона Урана – это Сатурн. И если мы стабильно идем в своей деятельности, тогда мы стабилизируем эти трудности и просто среди них растем. Поэтому здесь, дорогие львы, третьей декады, будьте стабильны в финансах, будьте стабильны в своих решениях, ваш не заденет так очень сильно этот период. Львов первой декады, конечно же, будет цеплять очень сильно Уран, который меняет знак, потому что будет гармоничный аспект к вашему Солнцу, и события в жизни начнут очень сильно резко меняться. Это гармоничный аспект, но порой не все выдерживают ускорение Урана, поэтому здесь тоже нужно это понимать. Львы второй декады, я вам говорила уже, что у вас с конца апреля и май, и июнь – это история большой ответственности, принятия решений, действий, приобретения, продажи недвижимости в том числе, хорошей стабильной работы. Да, если вы ждете, я бы так сказала, львы второй декады, расслабленное лето, я лично вам не могу его обещать, потому что у вас такая хорошая, классная, потрясающая работа с гармоничным аспектом Сатурна. Всегда мы беремся за какие-то сложные дела, за которые мы раньше не могли браться, а здесь у нас прям настроение для этого есть, поэтому у вас все лето, дорогие львы, второй декады будет с этим настроением Сатурна, уж извините. Да, вообще Уран, когда поменяет знак, зайдет в Близнецы, у нас очень сильно поменяются наши связи, контакты, коммуникации, социальные сети, мессенджеры. Многие потеряют связь, контакт. Ищите своих людей, находите. По старинке, как говорится, всегда можно будет найти. Будет меняться наш транспорт, логистика, будут меняться коммуникации, система образования во всем мире, и это за ближайшие 7 лет в наших жизнях будет меняться. Естественно, когда что-то, какая-то планета сразу меняет знак, большие изменения будут происходить на больших фондовых рынках в Америке, потому что вообще в политической карте этой страны Уран находится в первом градусе Близнецов. Поэтому, дорогие мои, все, что меняется в этом государстве очень резко, естественно, отражается на всем мире. Поэтому здесь финансовая история будет тоже претерпевать все изменения в нашем с вами мире. И да, идем дальше. Просто к этому нужно быть готовыми. Дальше у нас май. Какие основные события мая? У нас полнолуние 1 мая у нас полнолуние в Скорпионе. При всем при этом Солнце, Луна в квадратурах с Плутоном, который 6 мая уходит в ретроградное движение. И это очень чувствуют, конечно же, львы первой декады. Львы второй декады тоже будут чувствовать это полнолуние, такая некая встряска, некое желание некое желание контролировать больше свою жизнь, не упускать возможности. И я не могу сказать, что это как-то плохо. Контролировать свои финансы в это лето вообще нормальная история, потому что у нас с 26 апреля Венера тоже переходит в знак Близнецы. И пока Венера идет по Близнецам, она, во-первых, в квадратурах кармических узла, и
В мае, в начале, она уже входит в оппозицию с Лилит. В оппозиции с Лилит и Венера — это всегда наши страхи по поводу наших финансов, это наши опасения, это в отношениях те же самые страхи, волнения, сможем, не сможем, получится, не получится. Разбирайтесь в этой истории, дорогие, не уходите в страхи, в сомнения. Опять же, стабилизация. Венера, когда идет по близнецам, хочется какой-то легкости, хочется уйти в закат, хочется ничего не решать. Но опять же, оппозиция с Лилит — это всегда моменты, когда нам нужно решать, контролировать, стабилизировать, волноваться, да. В начале мая у нас точная квадратура Юпитера с Марсом, аспект конфликтности, когда нам хочется опять же поругаться. Здесь постарайтесь не ругаться, а делать, с мудростью подходить к вопросам. Ситуации могут быть нестандартные, неоднозначные. Думайте максимально многогранно. И да, Марс находится в Овне во второй декаде. И если вы будете с мудростью подходить к решению вопросов, дорогие львы, тогда будет получаться хорошо решать какие-то сложные ситуации. Мудрость, хитрость, продуктивность, но обязательно, обязательно, смотрите, чтобы ситуация решалась максимально красиво, что ли, честно, как по-партнерски, если вы с кем-то договариваетесь, да. Можно обходить какие-то острые углы, но тем не менее включайте интуицию, включайте деятельность. Идем дальше. Что у нас еще в этом мае? 6 мая уходит в ретроградное движение Плутон. Он при всем при этом уходит в квадратуре с Меркурием, а значит, все договорные вопросики вообще никуда не решаются. Меркурий у нас в Тельце, и все, что находится в Тельце, напряженно влияет на Львов. Поэтому это всего лишь вопросы договоренности. И решайте вопросы, даже если вам кажется, что вы не можете их решить или вам как-то это сложно делать. Но выходите из своих страхов, из своих фобий, из своих сомнений для того, чтобы сделать то, что вы хотите в работе, в личной жизни в том числе. Что хочу сказать дальше. У нас с 9 мая Сатурн переходит во вторую декаду Львов. Во вторую декаду Овны делает гармоничный аспект Львам второй декады. Все истории с Сатурном, которые я говорила, решайте, решайтесь, и будет у вас все хорошо. Здесь нужно только делать. И плюсом ко всему у нас движется история к приобретению недвижимости, к ответственности, к новой должности, к новой работе у Львов второй декады. Львы первой декады, здесь ускорение на виражах, естественно, не все стабильно, гладко, быстро, как хотелось бы, но, тем не менее, очень много гармоничных аспектов вам в помощь, дорогие львы первой декады, для вашей трансформации в мае. Львы третьей декады, конечно же, здесь наступила у вас такая некая легкость от того, что Уран ушел, да, и у вас включается, знаете, такой период, который будет длиться 1,5 месяца. Этот период связан, конечно же, с вашим, ну, во-первых, ростом, потому что у нас и в начале мая Юпитер перешел в третью декаду рака, значит, это кармический аспект львам третьей декады. Здесь хочется такого масштаба, хочется в своей жизни что-то такое сделать, как-то по-новому, как-то интересно. При всем при этом к этому 27 июля 2026 года, если вы смотрели годовой прогноз для львов, приложатся еще и кармические узлы к львам третьей декады, а это когда вот все законы кармы, да, то есть карма — это все, что мы, результат наших прошлых действий, понимаете, да, что мы делали или не делали. И вот сейчас нам хочется это сделать, поэтому здесь решайте, решайтесь, делайте, реализуйте. У вас как раз-таки май и июнь на такую большую, мощную раскачку, движения вперед, освоение новых территорий. Здесь нужно продвигаться, масштабировать свою личность, прийти к масштабу, хоть и страшно, хоть и переживания здесь есть, но тем не менее, дорогие, по-другому просто никак. Идем дальше. У нас новолуние, следующее 16-17 мая, оно у нас в Тельце. И да, могу сказать, что до этого периода у нас не очень-то сильно и напряженных событий было много, по крайней мере, с 16-17 мая у нас на небе складываются такие очень много напряженных конфигураций и аспектов, которые будут нас всех поднимать и расти.
Здесь, во-первых, Солнце в соединении с Луной, в соединении с Меркурием и с Ураном. Все это добро в квадратурах на кармических узлах. То есть сложно будет перестроиться в новое, дорогие львы, и первые, и второй, и третьей декады, потому что на всех эта история влияет по-разному. Да? Здесь влияние и на львов третьей декады через Юпитер, то есть двигаться вперед в масштабировании будет сложно, то есть это конец мая. Захочется легко и быстро, не получится. У львов второй декады здесь нужно будет быстро идти в свою новую жизнь, там новая работа, новая должность, новое место жительства. И здесь, конечно же, нужно еще эту историю очень хорошо понимать, четко спланировать, продуктивно идти вперед, потому что Сатурн– это когда мы четко планируем. Я всегда говорю, у нас всегда наша книжечка, наш ежедневник, планер рядом, для того, чтобы мы спланировали и от плана не отступали, потому что эмоции будут зашкаливать. Захочется какой-то легкости, захочется уйти в закат, ни за что не решать. То есть это вторая половина мая, она будет вот такой волнительной во всем мире. Понимаете, о чем я говорю, да? Поэтому здесь львы второй декады, не уходите в свои какие-то волнения. Львы первой декады, у вас очень много аспектов здесь. И гармоничный аспект с Нептуна, и Уран в гармоничном аспекте. Сатурн, правда, ушел, но оппозиция с Плутоном, которая заставляет еще сильнее, больше усложняться, задавать новый тон вашей жизни, трансформироваться в прямом смысле, не бояться. Потому что все те, кому будет страшно, либо останутся на том же уровне, либо в финансах просядут. И это такая история, понимаете, для кого-то и нужно будет немножко опуститься, а для кого-то это будет не просто страшно, это будет как такая история провала. Поэтому здесь понимайте, что ваши силы, ваши действия будут задавать вам тон. И у львов первой декады, конечно же, действия должны быть четкие и продуктивные. Хорошее время для того, чтобы, например, начать спорт какой-то в своей жизни, чтобы была продуктивность. И не обязательно вот так лететь сразу, прям сегодня, какой-то тренировку мощную себе делать и потом неделю не вставать. Нет, четко, медленно, продуктивно. Хотя бы просто йога, хотя бы просто растяжка, хотя бы просто ходьба. Для того, чтобы структурировать свои мысли, потому что Уран может ускорять вашу жизнь с 17 мая очень сильно, очень быстро, очень резко. И с этим можете не справиться. Обязательно нужно планирование и стабилизация, и спорт, дыхание. Это очень хорошая история, убрать какую-то такую панику. Вот. Идем дальше. Конец мая. А вообще конец мая, он сам по себе интересный. И вот с новолуния, которое у нас будет в Тельце 16-17 мая, очень хорошо, продуктивно спланировать вот этот месяц до чуть больше месяца, потому что следующее у нас новолуние 15 июня, и нужно спланировать свой май, я бы так сказала, даже и июнь до 21 числа, потому что 21 июня Солнце переходит в 1 градус рака, начинается астрономическое лето, но там вообще уже все будет по-другому, потому что в конце июня, забегаю вперед, у нас, ну, во-первых, летнее солнцестояние. 21 июня всегда мощный, яркий день, когда эмоций очень много. Солнце переходит в знак рака, очень эмоциональный день сам по себе. Плюсом там начинает складываться оппозиция Юпитера с Плутоном, аспект гигантских просто денег, гигантских сумм. И это все сложится на конец июня, и весь июль на небе будет этот аспект. Кто будет это чувствовать? Естественно, львы. Естественно, все это действие будет разворачиваться в знаке льва. Да, эту историю нужно понимать. В конце июня у нас Юпитер переходит в знак льва, и в этот же день, 30 июня, Меркурий уходит в ретроградное движение в знак рака. Понимаете, дорогие львы, почему я делаю вот такой аспект, забегаю вперед. У нас получается со второй половины мая нам нужно четко спланировать свое время. А у нас конец мая, у нас Венера входит в квадратуру с Нептуном с 17 по 27 мая. И там же с 27 мая по 6 июня Венера в квадратуре с Сатурном. На кого будет влиять? Будет влиять очень сильно эта история на львов первой и второй декады, очень сильно. Венера в квадратуре с Нептуном, наши иллюзии в отношениях, наш романтизм в финансах. Нам кажется, что как-то вот сейчас оно легко, быстренько получится, но у нас Венера переходит в знак рака, 19 мая. И вот здесь начинается максимальное количество эмоций, потому что рак это сам по себе эмоциональный знак. Нет вот такой львовской дерзости решать какие-то вопросы, вот так ножкой топнуть и решить.
а рак сомневается. И поэтому Венера, когда в раке, она такая сомневающаяся, и здесь хочется в романтизм поверить. Почему я говорю, что это очень легкая схема для того, чтобы попасть на мошенников? Очень легко здесь можно вложить свои деньги не туда. Все должно быть максимально четко, потому что следом с 27 мая по 6 июня у нас аспект Венеры с Сатурном в квадратуре. Это когда всегда у нас возникают какие-то долговые обязательства, непонятно откуда. Мы с этим не согласны. Приходит чрезмерная ответственность, мы по поводу нее переживаем, мы не хотим это видеть, мы не хотим с этим разбираться. Поэтому здесь львы первой декады, не вкладывайтесь ни в какие легкие, быстрые мошеннические схемы для того, чтобы заработать больше. История будет провальная, очень сильно давить на самооценку потом и придется отдавать с лихвой. Львы второй декады, если собрались вкладывать деньги, то это должно быть все проверено, стабильно, документами зафиксировать. Хороший, кстати, аспект для приобретения недвижимости, но уже в июне, понимаете, да? В мае еще вы будете полны вот этого романтизма, Венера, Нептун, а вот когда уже Венера с Сатурном становится в июне в аспект в квадратуру, это как раз четкий аспект, когда уходит пелена с глаз, когда мы четко смотрим и видим все недочеты, например, в той недвижимости, которую мы хотим приобрести, в тех договорах, которые мы хотим подписать. Здесь нужно быть максимально начеку, чтобы это все спланировать, видеть, понимать и быть взрослым, ответственным человеком. Львы третьей декады у вас на этот период вообще, в принципе, конец мая и июнь, аспект с Юпитером. И что делаете здесь вы? У вас вообще хорошая история масштаба, расширения. Это как, знаете, такой момент, я хочу начать жить по-новому, но я это чувствую, но вроде никаких таких обычно событий внешне не происходит. И вот если вы будете по своему чутью, по своей интуиции идти, то с июля ваша жизнь начнет очень сильно ускоряться вообще семимильными шагами. Можно, конечно, дать себе такой момент отдыха, легкости какой-то, дорогие львы третьей декады, потому что все-таки вы устали за период урана нахождения в Тельце, да, и это такая аритмия, которой хочется немножечко дать себе воздуха, легкости и свободы. Но если вы чувствуете, что сейчас в вашей жизни, и у вас тем более есть на это силы, а силы у вас они есть, здесь двигайтесь вперед. Здесь в масштаб, здесь расширение, все, что связано с Юпитером. Берите новое в работе, расширяйтесь. Кстати, этот аспект очень хороший подходит для отдыха в том числе. И если мы говорим про львов третьей декады, только у вас, дорогие, вот со 2 июня Венера соединяется с Юпитером, и до конца июня это такой гармоничный аспект для львов третьей декады отдыха, экономить деньги, например, даже не сколько экономить в напряженном таком ключе, это история собирать, наоборот, финансы вокруг себя, для того, чтобы себе там что-то позволить. Это история хороших приобретений, хороших покупок. Но опять же, Венера там расходится в квадратуре с Сатурном. Это история таких четких и честных покупок, поэтому здесь постарайтесь не на глупости, не на мелочи. Хорошая история для того, чтобы начинать нечто новое. Новую жизнь, я уже говорила, новая работа, потому что Юпитер в соединении с Венерой, при всем при этом гармоничный аспект с Ураном, движение вперед, в нечто новое, какие-то новые эмоции себе, поездки, тоже очень хорошая история. Переезд, например, в другой район города тоже у вас будет складываться хорошо. Дорогие львы третьей декады в июне. Если смотреть еще по событиям июня, то 15, 15 июня у нас новолуние в Близнецах, но при всем при этом Солнце в соединении с Луной в оппозиции с Лилит. Кому будет страшно? Это финальная неделя июня, когда Лилит во второй декаде Стрельца влияет на львов второй декады. И с 21 июня у нас Лилит переходит в третью декаду Стрельца и будет влиять на львов третьей декады. Поэтому, дорогие львы третьей декады, воспользуйтесь всеми вашими возможностями, желаниями, хотелками, которые будут у вас в мае и до конца июня, пока Лилит еще не оказывает какого-то влияния. Но опять же, разобравшись в своих страхах, сомнениях, фобиях, переживаниях, у вас все получится. В целом могу сказать, что этот июнь, это время, да, и вообще вся эта весна. Июнь это такой финал нашей весны, могу сказать, да, и все те, кто, опять же, повторюсь, ждет легкого, расслабленного лета, не в этом году, дорогие, не в этом. Очень уж хорошие аспекты для того, чтобы в своей жизни вложиться в какую-то классную, потрясающую историю, и чтобы она потом окупилась, принесла плоды ваших затраченных сил. И если мы говорим
про июнь, то это финал всех наших действий и изменений. У львов первой декады это, конечно же, история таких финансов, четких, больших. Мы понимаем, потому что с 17 июня Венера в точной оппозиции с Плутоном, это когда хочется жить хорошо, это когда хочется комфорта, когда вы понимаете, ради чего вы действуете. Гармоничный аспект с Юпитером, гармоничный аспект с Нептуном. Это очень хорошие аспекты на заработок больших сумм, больших денег, для приобретения недвижимости, автомобиля в том числе, для того, чтобы какой-то проект новый в своей жизни сделать, и вы к этому абсолютно готовы. Хорошее время для творческих людей, дорогие львы, первые декады, для переезда, для иммиграции, для действий, для гармоничных событий в семье, для рождения ребенка, выхода замуж, брака. То есть очень хорошее будет июнь для вас, и июль следом точно сюда же. На львы второй декады у вас хорошая история заключать сделки, но они у вас могут в июне подвиснуть, остановиться. Это не говорит о том, что у вас не получится. Нет, может быть как-то сломлена коммуникация. И если не получится в июне, то в июле, когда Меркурий будет в ретроградном движении идти по знаку рака, получится эту историю дозавершить, то есть приобретение недвижимости, в работе, договориться, получить те суммы, которые вы хотите. Все, что уже говорила. То есть в июне может здесь зависнуть история, но в июле, если будете не отступать от своего, в июле точно у вас это получится. И я вам это и желаю, мои дорогие. Львы третьей декады. Ну, у вас могу сказать, что насколько будет напряженным, например, март и апрель, и настолько будет гораздо позитивнее а, июнь, потому что здесь аспекты Юпитера, такой он кармический, да, и вы чувствуете уже такую историю изменений, где-то захочется отказаться от всех своих каких-то переживаний уже, да, уже будет внутреннее ощущение, что я совсем справился, да, опять же, если вы будете действовать, понимаете, мои гороскопы могут быть абсолютно пустым звуком, если вы не прикладываете никаких действий, потому что астрология – это наука, которая нам говорит, что будет, да, и если мы не идем на напряженных аспектах что-то делать, то, как правило, это кризисы и трудности. А для сильных волевых людей все трудности – это всегда возможности. Понимаете, и здесь львы третьей декады прекрасно понимаете, что июнь для вас очень хорош на возможности, но здесь нужно договариваться, здесь нужно идти вперед, не бояться, ускоряться, опять же, потому что тот же и Юпитер, и Меркурий из третьей декады рака в гармоничном аспекте с Ураном, если дело двигаться вперед, будет очень хорошо, в гармоничном аспекте с Нептуном, то есть будет множество новых, интересных, приятных событий в вашей жизни, если вы будете делать. Это изменения в семье, это в финансах улучшение, если вы все-таки закрывали долги, эти дыры, вопросы решали, да, если вы решали вопрос с работой, то вот она будет новая работа, которую вы хотите. Это как раз-таки июнь у львов третьей декады. Вот такой гороскоп на лето, дорогие. Если было полезно, оставляйте комментарии. Если у вас свой собственный вопрос, пишите дату, время, место рождения и ваш вопрос, потому что общий гороскоп даже по декадам. Я рассказала специфику свою, но я надеюсь, вы прекрасно понимаете, что у каждого отдельного человека разного времени рождения, места рождения, возраста гороскоп будет все-таки разниться. Друзья, если остались вопросы, оставляйте в комментариях. Я надеюсь, что была полезна. Желаю вам потрясающей просто весны. Пусть она изменит вас в лучшую сторону. Не бойтесь меняться, и тогда все у вас будет потрясающе. Ну а в конце по классике актуальные ролики. Если вы их еще не видели, посмотрите, примите верное решение. И увидимся с вами в следующем видео. Пока-пока.